с чем-то красивым, красноречивым словом удивить. Я хочу вам прочитать и застыть несколько моментов. Знаете, когда человек пришел с поля, он ходил, и он был зверелов. И он пришел с полей уставший. Кто понимает, что такое усталость? Кто понимает, что такое, когда тебе настолько хочется кушать, и когда его младший брат в этот момент подъехал к нему и говорит, братишка, а не хочешь ли ты осуществить сделку? Дай мне, пожалуйста, свое первородство, а я тебя покормлю. Понимаете, я увидел, что многие христиане, и многие пастора находятся в огромной усталости, в, в таком состоянии, когда хочется много, а получаешь мало. Внутри потенциала хватит горы перевернуть. А в семье у самого нет порядка. Хочешь мир заевангелизировать, а иногда сам себя чувствуешь, как выжатый лимон. И сам кричишь к Богу, и говоришь, Господи, спаси меня, потому что погибнул. И, знаете, я увидел, я проехал очень много в церквях, много на Украине, в России. Я увидел, особенно, знаете, вот эти телевизионные передачи. Когда мы делали все возможное во имя Господа, чтобы для, для, для Христа. А когда вместо похвалы мы слышим грязь, упреки и унижение, знаете, где-то упускаются руки и приходит усталость. Кто понимает, о чем я говорю? Кто служил Господу, кто начинал ячейку, кто начинал церковь, кто начинал и ты вспоминаешь и смотришь на себя. Я часто смотрю на себя и говорю, а ну, поднимайся. Хваль, а силы нету. Ты поднимаешь свою плоть, а силы внутри. Если вчера ты шел, вчера ты двигался, вчера ты молился за людей, а сейчас поднимаешь себя. Сынок, у тебя есть Две причины сегодня идти в церковь. Мама, не хочу. Говорит, во-первых, ты человек верующий. А во-вторых, ты пастор этой церкви. Вперед. Вставай, сынок. Кто понимает вообще, о чем я? Когда потом начинаешь молиться, а у тебя в молитве я молился, я постился, я верил, где ответ? Муж еще злее, жена еще стервознее. А где ответ? А дети еще безобразнее себя ведут. А где же ответ? Вы знаете, этот надлом, я почувствовал, когда только зашел в зал. Этот надрыв, этот усталость. И знаете, сегодня у меня одна такое желание открыть рецент для служителей. Я говорю вам правду. Я говорю вам правду. Эта реабилитация сегодня нужна не просто наркоманам, алкоголикам и этим... Эм, э, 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 э. А сегодня реабилитация нужна служителям. Сегодня реабилитация нужна нам, пастырам. Потому что когда речь идет иногда послужить людям, у нас появляется... Внутри такое очередная, очередная соп, очередные сопли, очередный очередные раскол. И вы знаете, когда человек мне звонит, пастор, можно с тобой встречусь? У меня уже есть на фибрах, на, на, в позвоночнике, сейчас будет просить людей из церкви. Я не знаю. Когда церковь была полторы тысячи и стало 500 человек, тот понимает, о чем я говорю, тысячи человек увели. И, и знаете, когда человек приходит, где-то на подсознательном уровне, не хочет ли опять уйти в какую-нибудь большую церковь. И вот эта внутренняя усталость. Это внутреннее, когда тебя из, высосали, когда себя. Я посвятил 20 лет служения. Я видел, и были взлеты, и были падения. Но знаете, сегодня... Каждый служитель. Церковь, услышьте, пожалуйста. Ты можешь занять позицию осуждающую. Ты можешь занять позицию, но ну, где твоя вера, пастор? Но ну, где, твоя, где, твоя, где твой потенциал? И можешь занять обвиняющую, а можешь просто стать рядом. И держать руки. И поддерживать. Стоять в молитве, не висеть, а поддерживать руки своего служителя. Кто-то понимает, о чем я говорю? И знаете, эти люди смогут гораздо больше, если ты будешь рядом. Я хотел бы сегодня сказать вам, филиппийцам 2 глава 12 стих говорится, совершайте свое спасение. Совершайте Пастора, служителя, лидеры. Не церковное, а свое. И знаете, заботясь о многом, иногда мы забываем простое, о себе позаботиться. И молясь обо всех, не так давно моему сыну исполнилось 17 лет, И на день рождения я за него молюсь. И знаете, что он сказал? Говорит, папа, ты первый раз так обо мне молишься. Я говорю, да перестань ты, ну, что ты вот думаешь, Ты гонишь, я всегда за тебя молюсь. Он говорит, нет. Я ушел, и знаете, я ушел за стола. И я где-то споймал себя на мысли. То, что мы молились и я молился обо всех, а за своих сыновей. Я всегда думал, знаете, оно само собой. Они рядом, они со мной. А я подошел потом и говорю, сын, прости меня. Я был, я учился в библейском семинаре пастора Ленгича. Я был на том собрании, когда сыновья, три сына у пастора Ленгича. И когда на одном собрании один из сыновей встал. И он говорит, я ненавижу вас, церковь. Вы украли у меня отца. Он говорит, вам было хорошо с вами, был мой отец. Но у моей семьи отца не было. И я не хочу сегодня быть великим пастором для всех. А для своих детей быть просто, быть просто спикером. Сегодня я хотел бы обратиться к вам, дорогие мои, совершая спасение, совершая свое. Свое. И совершая спасение великих дел служения. Сегодня Бог обращается к нам. Владимир, Григорий, свое спасение. И сегодня каждому из нас, и все те, кто в служении, те, кто на сцене, все те, кто Заняты чем-то в деле служения, как вы думаете, что вы делаете? Ты играешь на гитаре и ты говоришь, сколько можно, дорогой, ты свое спасение совершаешь. Ты выходишь и проповедуешь и служишь, ты свое спасение совершаешь. Ты стоишь возле дверей и ты людей приглашаешь к Аша, ты свое спасение совершаешь. И сегодня моя задача вдохновить вас, Церковь Божья совершая свое спасение, совершайте. Сегодня я буду, мы, будем, мы будем молиться, если ты чувствуешь где-то этот надлом, где-то эта усталость, и ты понимаешь, где-то уже, где уже, где уже там внутренним голосом ты чувствуешь, что какой-то злой дух говорит, а не лучше ли тебе оставить? Не лучше тебе перестать играть на инструменте в церкви? Быть может, тебе лучше перестать и ходить в церковь? Быть может, тебе лучше, лучше где-то остановиться? И знаете, этот голос говорит, а не продать ли тебе свое первородство? А, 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 а толку мне от моего первородства? А толку мне от моего служения? Если я даже на свою пенсию не заработал. А что вы смеетесь? У вас у всех есть пенсия, а у пастырей нету. Знаете, что такое даже профессии, как пастор, нету? А вы смеетесь. Я прослужил 20 лет церкви, и я узнал, только узнал, что у меня пенсии нету. Пастор такой профессии, колдун есть, мах есть, экстрасенс есть, кто там еще? Ну, эти все. Есть. А пастор профессии нет. Дорогие мои, совершая свое спасение, мы должны очень четко давать о себе отчет и ответственность. От домостроителя же требуется оказаться, оказаться великим служителем. Аминь. Много людей привести к спасению. Построить молитвенные дома. И понять тысячу человек, лидеров. От домостроителей же требуется одно. До конца. Скажи, Месси со мной, до конца. До конца. до конца. до конца. До конца. Сегодня в Днепропетровске закрывается... Каждый месяц закрываются церкви. Сегодня в Днепропетровске э, уходят из рест ну, ликвидации. Мы в этом году зарегистрировали в Павлограде церковь. И в отделе религии нам говорят, за четыре последних года ни одна церковь не подавала на регистрацию. И говорят, вы первые за четыре года. Но говорят, посмотрите папку на ликвидации, сколько церквей. Дорогие мои, совершая свое спасение, мы живем в очень опасное время. Мы живем в очень опасное время, то, что многие, начавшие духом, заканчивают хотел бы вам напомнить одного человека. Это записано в Евангелии. Это богаче Лазарь. И потом мы будем молиться. Но перед тем, когда мы будем молиться, я хотел бы вам напомнить, Лазер и богаче. И обратите, пожалуйста, внимание, то, что один был бедный, второй был богатый, один. И тот и тот человек был верующим. Я вам докажу сейчас. Потому что Библия говорит, то, что богач каждый день пиршествовал, как ему набрыдло. Ну, понимаешь, каждый день блистательно. Это остыдно, уже. Ну, а ему не острый, но каждый день блистательно пиршествовать. Но одна проблема. Из-за его религиозных убеждений, из-за его религиозного амплуа он не мог взять. Другими словами, если любой нищий пристал богатому человеку, то есть, другими словами, ему удалось проникнуть. Ни один религиозно набожный человек не имел права нищему выдворить из своего домовладения. Другими словами, из-за своих религиозных убеждений формальных он терпел вонючего, ползающего Лазаря, он терпел, чувствуя свое превосходство, и репутацию, чтобы не утратить перед своими гостями, а Лазарь, ползая под столом, питался тем, что не, то, что попало мимо рта, и Библия говорит, но с именем. Еще раз. У того отсутствует имя, но хотя много друзей, каждый день блистать, но у него отсутствует имени. Никто, оно без имени. А тот, кто ползает, тот, кто раздражает этих зажравшихся гостей, но с именем. Аллилуйя! А я говорю, аллилуйя! Я не против богачей, я не против нищих. Я за истину, но я хочу вам показать то, что Библия говорит, что был некоторый богач и был некоторый лазер, нищий. И Библия говорит, желая напитаться крохами, падающие со стол Господь, и псы приходили, лизали струпья его. Это говорится о том, что он был без определенного места жительства. Это говорится о том, что а, что псы, пс, он дружил, он, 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 то есть говорится о очень низком его уровне. И Библия говорит, но пришло всему свое время. Скажи на это, аминь. аминь. Вы знаете, друзья мои дорогие, все когда-то закончится. Знаете, когда я занимался бизнесом, и у меня все вот хорошо и шло, я думал, что это никогда не закончится. <реклама> я в церкви получал столько, сколько у меня была часть только моей десятины. Но все перло. Но со всех сторон, везде. И я думал, что так будет всегда. Но когда ударило, когда поджало, когда отовсюду начали все требовать, и когда лопнуло все, как мыльный пузырь, из шикарного в центре города дома я уехал жить на дачу. За город 29 километров. Когда из хорошего автомобиля я сел в копейку Жигули, Вы знаете, я благодарен Богу за мою семью. Моя жена ни одного упрека мне не сказала. Мы всегда думаем, что всегда так будет. Но услышьте меня. Услышьте меня. Библия говорит, умер Лазарь. И скажите, вместе со мной, отнесем. Умер богач и похоронили его. Скажите, пожалуйста, есть разница? Нет одного унесли, а второго похоронили. Одного ангелы отнесли, а второго... Дорогие мои, я глубоко верю, что всему свое время и всему придет время расчета. Понимаете, сия бурю, ты обязательно пожнешь бурю. Все я единство, ты обязательно пожнешь. Я понял одну вещь, то, что вы сегодня вместе. Я уверен, вы пожнете. Вы пожнете. Вы пож... Иногда, иногда я сам мне, мне отвратительно иногда внутри с определенными людьми говорю, ну, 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 но для того... А кому-то отвратительно со мной. И кто-то меня терпит, а кого-то терплю я. Но слышите, пожалуйста, только таким образом камушки притираются. Церковь, мы сильные, когда мы вместе. Вы не поняли? Мы сильны не по одиночку, Аминь. а мы сильны вместе. Аминь. И абсолютно верен, что в теле Христа Бог ценит не индивидуальность, а Бог ценит единство. И его молитва, которая до сих пор осталась неотвечена, да будут все едины, как я, так и мы, да будем едины во Христе Иисусе, где нет рангов, где нет погон, где нет э, фасон, где нету, где есть тело Иисуса Христа в единстве. Я говорю на это Аллилуйя. Я говорю на это Аллилуйя. Дорогие мои, цените. И даже если и не тяните одеяло на себя. Единство. Мы, харизматы, терпим большую, большую такую трещину от того, что нет преемственности. Мы харизматы теперь поймите простую вещь, что отцы должны передать эстафету детям. Тримай. Кто нам передал? Но я хочу вас предупредить, мы отцы, должны сделать все возможное, чтобы новое поколение имела отцовство в церкви. Аминь. Адай. Что такое отцовство в церкви? Сегодня в церкви только поднимается какой-то брат или сестра, и мы быстро видим то, что пытаемся или отправить в какую-то деревню, или делают все возможное, чтобы этот человек не... А в церкви должны быть отцы, сыны, отроки, юноши. И наделенные мудростью и севиной отцы. А из-за того, что один раскол, второй раскол, третий раскол, и у нас где-то внутри, видя, поднимается талантливый, способный молодой человек. Мы что делаем? Сидеть? Лежать? Бунтать. Дорогие отцы, дорогие служители эстафетную палочку. У нас огромная ответственность молодому поколению передать. Я абсолютно доверяю им. Они смогут. Аминь. Я говорю, они смогут. Аминь. Я говорю, они смогут. Аминь. И Библия говорит, когда умер богач и умер Лазарь, одного отнесли на Роллона Авраама, а второго похоронили. И тот, и тот Получил по своим заслугам. И Библия говорит, когда уже, будучи в озере огненном, тот посмотрел наверх. И говорит, о, о, я его знаю. И знаете, я думаю, муки составляют от того, что они друг друга видели. Даже не та мука, что он жарился в этом озере, а того, что его религиозная жизнь была лишь только на впечатление других, а у того была, тот совершал свое спасение. И знаете, даже сейчас я могу четко сказать, когда я зарабатывал много и когда я зарабатывал мало, я могу абсолютно сказать, жизнь человека не зависит от количества денег. Церковь, услышьте, пожалуйста. Иногда мы смотрим и мы говорим, если бы мне, если бы таковы, я бы смог не скопыты. И все проекты, которые делает церковь, она делает всегда в отсутствие денег. Построя правда, здания покупаем со отсутствием денег, служим Господу со студии. И Для этого есть Божья благодать. И Библия говорит, умер, и он увидел. И он обращается к Аврааму, говорит, Аврааме, смилуйся, отправь этого Лазаря. Понимаете, отношения. Отношения. Эту шестерку отправь, чтобы он мне тут... Потому что мучаясь. Он говорит, пойми, это невозможно. Драгоценные, совершая свое спасение, знаете, у нас есть Огромная надежда. Кто слышит меня? Огромная надежда. Огромная надежда. Та, которая отсутствует у людей, у нас есть надежда, что там на небе улицы будут из чистого золота. Там на небе Он вытрет всякую слезу сочиняющую. Слушайте, пожалуйста, там на небе нас никто не назовет плохим словом. Нас никто не вытрет, а нас ноги не предаст нас. Там на небе нам не скажут, какой нехороший и какой он хороший. Я говорю, ради этого, даже только ради этого стоит жить. Аминь. Ради этого стоит трудиться, ради этого стоит жертвовать, ради этого стоит, потому что у нас есть эта надежда. Аллилуйя. И Библия говорит, Авраам говорит, послушай, между тобой и нами огромная пропасть, и я не могу этого сделать. Но он говорит, хорошо. Но отправь, пожалуйста, опять, поймите, вы знаете, отношения. Отправь эту шестерку, этого Лазаря, как его там, ну, этого Лазаря, к моим братьям. Быть может, он воскреснет, и они поверуют в это чудо. Знаете, люди за чудесами. И Библия говорит, он говорит, услышите, пожалуйста, он говорит, есть у, у них что? Книга. Пусть ее читают. Есть у них пророки. Пусть их слушают. И сегодня, заканчивая сегодняшнее слово, я хотел бы обратиться к вам, дорогая церковь Божья. Совершайте свое спасение. Если ты ведешь ячейку, введи ее как для Господа. Если ты служишь, служи как для Господа. И от домостроителя же требуется одно. Оказаться верным. До конца. Не китай, не предавай, не, не спеши за большими звездами. Не уходи, не спеши уходить из церкви. Будь верный. И в зрелости есть одно из качеств зрелости, если человек зрел, он верный. Понимаете, для нас пострий очень важно, чтобы нас окружали. Не талантливые, способные красноречи, а чтобы нас окружали верными люди. Но в первую очередь нам нужно быть верным Господу. И жить не для показухи, как жил богач без имени. Жить не... Иногда, знаете, вот эти одевания и раздевания этих масок религиозных, Вы знаете, для меня самый большой показатель, какой я дома такой я в церкви и такой я на работе. Для меня самый большой показатель, когда мне не надо играть, когда мне не надо перед кем-то, а вот какой я. И знаете, для меня самое важное, не играть верующего, а быть верующим. Потому что когда-то мы ошибемся, и мы наденем другую маску. И если в гардеробе нашем вот эти маски разные, на разные случаи, как дела? Аллилуйя! Все хорошо, прекрасно, Марки, все отлично. А в себе, а внутри кошки, а внутри выть хочется на луну. Дорогие мои, христианство – это не игра, а это совершайте свое спасение Аллилуйя. не перед людьми а перед Господом и делать это не для публики а делать это во имя Господа аминь